I vow to you, all who are the seekers of truth. Я приветствую всех тех, кто ищет истину. But first of all, we have to know what is the truth. Но прежде всего, вам необходимо понять, что же все-таки является истиной. What is the absolute? Что же является абсолютом? In our evolutionary process, we have got the human awareness. В нашем эволюционном процессе мы познали, что же такое сознание. We have got also the freedom to form our own ideas, mental ideas, as to what the truth is. У нас существует интеллектуальная возможность сформировать свое мнение, что же все-таки истина. But truth cannot be known through human awareness. Но истину нельзя познать через человеческое сознание. One has to become a secular personality. Человек должен стать более тонким существом. All this knowledge that we have outside, the known knowledge, has created a civilization which is like a big tree. А все те знания, которые нам известны, которые мы получаем извне, создали цивилизацию. Цивилизацию как большое дерево. But we have to find out about the roots which are going to nourish this civilization. Но нам необходимо понять корни, которые питают эту цивилизацию. If you do not know the absolute truth, we commit mistakes. Если мы не знаем абсолютную истину, то мы обязательно совершаем ошибки. And any kind of mental projection, any kind of mental ideology, ultimately betrays. И любая умственная проекция, любое интеллектуальное заключение приводит к ошибке. Because it has to be substantiated by reality. Потому что истина должна поддерживаться реальностью. And what is the reality? Что же является реальностью? The reality is that you are not only this body, this mind, this intellect, this ego or this condition. Реальность заключается в том, что вы не являетесь этим телом, этим умом, этой программой, которую у вас заложили. But you are the pure spirit. Вы прежде всего являетесь духовным существом. The another thing is that we take all living work for granted. И второе, во-вторых, мы принимаем работу в природе как бы подарком. For example, we take all these flowers for granted without finding out how a seed has become a flower. Мы воспринимаем, допустим, эти цветы, не задумываясь над тем, как же все-таки проросло семя и образовались цветы. And also of different types. И также другие типы в природе. There are so many things in our body, and the physical body medically cannot be explained. В нашем теле имеется очень много процессов, которые не могут быть объяснены медициной. One of them is that
that a human body always throws whatever is fallen. Например, одно явление, что наше тело как бы избавляется от того, что является нам не присущим, не родным. But when a child is conceived, when the fetus is there, it is retained, nourished, looked after, and thrown out at a proper time. Но когда, допустим, ребенок зачат, плод развивается, и в необходимое нужное время он выходит наружу и начинает развиваться. Every tree, say for example, a mango tree grows up to a certain level, a rose bush grows up to a certain level. They do not cross the limits. Допустим, дерево манго, либо куст розы развивается до определенного уровня. Every animal has its limits too. Каждое животное также растет до определенного возраста. So, what is that energy which does all this work? Что же лежит в сути развития? Какая энергия лежит в сути развития и работы в природе? The energy that nourishes us, looks after us, gives us a balance. What is that energy? Энергия, которая нас поддерживает, нас подпитывает, устанавливает равновесие в природе. Какова суть этой энергии? This energy resides in the Mother Earth, resides in the sun, resides everywhere, and how it works through those elements. Эта энергия пронизывает нашу землю, эта энергия исходит от Солнца, все, что в природе развивается благодаря этой энергии. It definitely exists, but we have never felt it. Эта энергия действительно существует, но мы никогда ее не чувствовали. When I'm talking to you, you have to keep your mind open like scientists and see for yourself whatever I'm saying is truth or not. Когда я к вам обращаюсь, пожалуйста, поставьте себя на место ученого, откройте свой ум и попытайтесь понять, это истина или нет. If it is true, then you have to accept it. Если это истина, то, пожалуйста, примите ее такой, какова она есть. As truth and as honest people, you have to develop it also. Как честные люди, вы должны принять ее, и вы должны развиваться сами. Now if I say that every human being, even these little children, are extremely potential and they are capable of creating great dynamic lives. Каждый человек, и особенно дети, сидящие в зале, обладают огромными возможностями развиваться в этой жизни. But there is a little problem. Но существует небольшая проблема. Like this instrument that I am using, if it is not connected to the mains, it is useless. Допустим, вот этот микрофон, который Шриматаджи держит в руках, если он не подключен к сети, то нет ему никакой пользы. In the same way, unless and until we are connected to this divine love, the energy of divine love, we are not yet full of ourselves, that our manifestation is not complete. Таким аналогично, если мы не подключены к этому источнику Всевышней любви, то можно сказать, что наша жизнь не полна. All our glory, all our beauty, all our dynamism, all our compassion is limited.
вся наша любовь, все наше сияние, все наши чувства по отношению к другим и к себе ограничены в таком случае. We get easily frustrated, we get easily disappointed, and we feel that this life is really a misery. Мы легко раздражаемся, мы легко, так сказать, отдаем свои позиции, мы чувствуем, что наша жизнь ограничена. I have come here to give you a message that no, human life, once enlightened, is the highest life in the whole universe. Я пришла к вам с одним, я бы сказал, подарком, что если человеческая жизнь не имеет этого подключения, то она ограничена. It is no use describing this mechanism within you to see here. Нет необходимости сейчас описать этот микрофон. The best thing is that you take your relaxation, you feel this divine power, and then you know yourself what this mechanism is and what is the technique. Лучше всего получить вам реализацию, прочувствовать ее, и затем вы поймете, что же такое представляет собой механизм сакач-йоги. As this Kundalini rises, she passes through 7 centers which cater for physical, mental and emotional side. Когда кундалини поднимается, она пронизывает определенные центры, которые соотносятся с каналами эмоциональными, каналами умственными. And ultimately, it makes your spirit shine into your attention. И, в конце концов, поднимает ваш дух до такого уровня, когда вы воспринимаете его своим сознанием, как сияние. And then the spirit, which is in your attention, makes this attention so powerful that wherever you put your attention, it acts. И затем это внимание нашего сознания на духе становится таким сильным, что куда бы вы свое внимание затем не обратили, дух действует. Acts for the benevolence of yogi and of your fellow being and the whole world. Дух начинает действовать для лучшего проявления вас, людей и всего человечества. It acts in such a way that it understands everything, it knows everything, and it also has the trick how to work it out. Дух начинает понимать, знает все, понимает все, и существует небольшой трюк. Он как бы знает, как поступить в определенной ситуации. And the spirit is a collective being within us. И духовное начало является как бы коллективным началом внутри нас. Like the sun can reflect on everything. Допустим, солнце может отражаться всеми объектами. But if the reflector is like a stone, it doesn't show any reflection. Но если рефлектор является камнем, то нет никакого отражения. But once you are realized, then you start reflecting the spirit. Но когда вы получаете реализацию, вы начинаете как бы отражать свое духовное начало. And all the qualities of the spirit start manifesting themselves through you. И все ваши качества, ваши духовные качества начинают проявляться в вас. The first quality of the spirit is that you become collectively conscious. Первым основным качеством духовного человека является
коллективным существом, коллективным сознанием. That means your awareness widens. It's reaching another dimension by which you can feel on your fingertips your centers and centers of others. Ваше сознание расширяется, ваше осознание расширяется, вы начинаете чувствовать на пальцах, вы начинаете чувствовать различные вибрации. If only you know how to correct these centers, you can help yourself and you can help everyone. Если вы только осознаете, как помочь, как почувствовать эти вибрации, вы начинаете помогать другим, вы начинаете помогать себе. Spirit is the source of peace. Дух является источником мира и покоя. Even if we talk of peace, people have foundations of peace, but there's no peace within themselves. Говоря о мире, между прочим, существуют всевозможные фонды мировые, но люди не знают, как обрести покой внутри себя. So, a person who is enlightened by spirit, every peace. Человек, который как бы зажжен духовно, он излучает мир и покой вокруг себя. And spirit is the source of power. И дух является источником огромной силы. You become so powerful that no habit can overpower you. Вы становитесь настолько сильны, что ни одна плохая привычка не может вас покорить. I have seen people giving up drugs and alcoholism overnight. Я видел людей, которые бросали привычку принимать наркотики, либо курить в течение одной ночи. Spirit is the source of wisdom. Дух является источником разума. Even small children, who sometimes we find are very difficult and troublesome and very bad at schools, once they get enlightened, they become extremely wise children. Дети, допустим, которые в школе ведут себя не всегда правильно, после того, что они получают реализацию, становятся осветленными, они меняются в своем поведении. The sense of respect comes to them because they respect themselves. У них появляется уважение к другим, потому что они начинают уважать себя. The spirit is the source of knowledge. Дух является источником знаний. Whatever we have knowledge about anything is very superficial. А все знания, которые нам известны до сих пор, являются как бы второстепенными. Once I was traveling in Kashmir, Как-то я путешествовал в Кашмире, and I felt tremendous vibrations of this divine power. And I felt there was somebody who must have lived here, who must have been a great man. и я почувствовала огромную вибрацию всесильной Всевышней силы. И я подумала, возможно, здесь жил какой-то человек, у которого были такие вибрации. So I asked the driver to take me to that way, the way the vibrations were coming. И я попросила моего водителя, чтобы он меня провел в то место, откуда вибрации исходили. And guess what? There was a complete wilderness throughout. A very poor people living there. И представьте себе только, мы ехали, и было просто очень глухое, дикое место, и там жили бедные люди. I asked them, is there any saint who lived here? Я спросила их, возможно, здесь жил какой-то святой человек. They said no. But there is a little thing kept here
1 hair of Hazrat Muhammad Sahib. Они сказали, нет, но есть у нас небольшой предмет, это волос Мохаммеда. Now I got it 5 miles away. Я отъехала на 5 миль. But whatever knowledge we have through self-realization is the absolute, the real knowledge. После того, что вы получаете реализацию, у вас появляется настоящее, истинное, высшее знание. Otherwise, the way people follow Muhammad Sahib, we are surprised how can they be. В противном случае вы, конечно, удивляетесь, как так те люди, которые исповедуют ислам и вроде бы следуют Мохаммеду, как они себя ведут. The way they follow Christianity, you can't believe. Трудно поверить, что люди следуют истинному христианству. The way they follow Hinduism, you can't believe that they have any faith in something good. Трудно поверить, потому как люди исповедуют индуизм, что они действительно являются религиозными людьми. They are all capable of doing any kind of bad thing or committing any kind of sin. All of them. Они все способны совершать всевозможные подлоги либо отрицательные действия. So they have no knowledge. They are blind. Это потому, что они слепы, у них нет высшего знания. Unless and until your eyes are opened up and see the knowledge, if you believe in anything, it's a blind faith. Пожалуйста, только в том случае, когда у вас открыты глаза, вы не слепо верите. До этого момента у вас просто слепая вера. And blind faith leads you to destruction. И слепая вера ведет к разрушению. It becomes like an addiction. And a person goes on destroying himself till the whole community is destroyed. А человек продолжает слепо верить и разрушает, до того момента разрушая всю коммуну, в которой он живет. So whatever may be the human philosophies, ideologies or anything, unless and until you have the sense of reality within you, you are following it blindly. До того, какой бы вы философии либо религии не придерживались, до того момента, пока вы не почувствуете реальность внутри себя, вы следуете как бы слепо. But you all would be very knowledgeable. You all would know each and everything about yourself and about others. Вы все можете получить это высшее знание, вы сумеете понять и познать, почувствовать других людей. You all can learn and understand the problems of our society and how to solve them. Вы все сумеете обучиться и понять проблемы нашего общества и как помочь ему. And you can judge yourself also very well because you can feel yourself. И вы сумеете сами принять решение, потому что вы будете чувствовать, сами чувствовать. You can feel your centers. Вы будете чувствовать все центры. Today when I came, somebody told me, Mother, my Agya is touching very much. Сегодня, когда я приехала, один из йогов сказал, что мать у меня забита агия, чакра. That means actually that I have become very egoistical. Это означает, что я стал эгоистом. But he confesses. And he says, Mother, just clear this Agya, I'll be alright because I've got a headache with this. Но он признает этот человек, и поэтому он попросил меня, чтобы я почистила ее. But without realization, if you tell somebody you have got ego, he take your heart. Но если человека нет реализации, и вы скажете, что у него существует проблема с его эго, он вас
возможно, и ударит. So when we say, this is my hand and these are my feelings or this is my intelligence, we always say a relationship mind. Когда мы говорим, что это мои чувства, это мое понимание, все это связано со словом «моё». But what is I? Но кто такой я? That we don't know. Мы не знаем этого. That I is the spirit. Я – это дух. This once start manifesting, it has so many great benevolent qualities that in one lecture I think I cannot describe them. Когда ваше духовное начало начинает проявляться, появляется столько высоких качеств в человеке, что их невозможно описать в течение одной лекции. But that's all potential. Но у вас есть, заложен в вас этот огромный духовный потенциал. And if the divine power of love awakens it, you get what you are. И если высокое духовное начало любви в вас пробуждается, то вы получаете все, что вы хотите. So, we have to just say that we want to be the spirit. Поэтому вам просто необходимо сказать, что вы хотите стать духовным человеком. Because this Kundalini is the power of pure desire. Потому что энергия кундалини – это сила чистого желания. Because all other desires are impure. Потому что все другие желания являются более низкими и нечистыми. You want today to buy a car, then you want tomorrow to have a house, you want like that. You are never satisfied. Вы хотите сегодня купить машину, завтра вы хотите купить дом, но осуществление этих желаний никогда не приводит вас к удовлетворению. So the pure desire is to be one with that divine power. Чистейшее желание должно родиться с проникновением этой высокой силы. And it's only possible when you become the spirit. И это возможно только в том случае, если вы станете духом. Today I will request you all to take your questions tomorrow. I will try to answer because there are so many people. Я попрошу вас сегодня, если у вас есть какие-то вопросы, принести их на завтра, записать, потому что здесь очень много людей. Properly written down. Пожалуйста, запишите их точно. But even if I answer your questions, it doesn't mean that you get your realization. Но если я даже отвечу на ваши вопросы, это не означает, что вы получите реализацию. There is no guarantee. Нет никакой гарантии в этом. There is no lecture needed for the increase of Kundalini. Для того, чтобы поднять кундалини, не нужна никакая лекция. Because it's a living process. Потому что это живой процесс. Like we don't give lecture to the Mother Earth and the sea when it has to sprout. Мы не даем лекцию земле, либо семени, когда необходимо, чтобы оно проросло. So this living process has to take place and happens spontaneously. Этот живой процесс должен иметь место, и он получается спонтанно, непроизвольно. So Sahaja Yoga means with you is Saha, Ja is born. With you is born is the right to have the yoga, is union with this divine power. Сахаджа-йога означает «са рожден, хадж с вами». Внутри вас вы рождены с возможностью получить эту реализацию. So, this is how it is going to work out, and this is the only thing that is going to transform the whole world. Таким образом,
произойдет трансформация всего мира. Now we are working in coordination. Сейчас мы уже работаем в 40 нациях, государствах. And you will be surprised the kind of beautiful life surgeries have. И вы, конечно, будете удивлены увидеть, насколько прекрасна жизнь сахач-йогов в других странах. They meet each other with such love, with such understanding. Они встречают друг друга с большой любовью, с большим пониманием. And there is never a quarrel. И очень редко случаются ссоры. If somebody is a person who is trying to exploit, he just takes out of them. Если в сахачеве появляется человек, который пытается эксплуатировать кого-то, то он автоматически выходит из He gets сахачевы. exposed. Вся его негативность выходит наружу. But then again he can work it out and come back. Но ему дается возможность, так сказать, исправить себя, и он опять возвращается в дело. But when you ascend, you have to be careful. Because the more you ascend, the worse it is to fall. Но когда вы поднялись на определенный уровень, вы должны быть очень осторожны, потому что легко упасть. So let us now have our self-realization and enjoy ourselves. Пожалуйста, поэтому сейчас мы вам дадим реализацию, и давайте ощутим ее с радостью. Is it all right? Вы согласны с этим? Americans and some Germans have come here. Сюда приехали американцы, приехали люди из Германии. Also there are some English and Indian and Muslims. Приехали англичане, у вас где-то затянуто галстук, допустим, либо ремень распустите. You can take up Зачем? and now put the right hand on your heart and close your eyes. Правую руку положите на область сердца, а можно под пиджак, и закройте глаза. Here you have to ask a very fundamental question to me. You can call me Shri Mataji or Mother. Задайте, пожалуйста, очень простой вопрос. Назовите Шри Матаджи, либо мать. Now, with full confidence, you ask the question 3 times to me. Mother, am I the spirit? Спросите про себя, мать или Шри Матаджи, я дух. Спросите, пожалуйста, 3 раза. In your heart. Спросите, пожалуйста, от сердца. Now, if you are the spirit, then you are your master, you are your guide. Если вы являетесь духовным существом, то вы являетесь мастером сами себе. So now, please take down your right hand in the upper portion of your abdomen on the left hand side. Опустите, пожалуйста, ладонь правой руки в верхнюю часть брюшной полости под ребра с левой стороны. We are working only on the left hand side. Мы работаем только по левой стороне. Here now, you have to ask another question to me. Mother, am I my own master? Здесь, пожалуйста, спросите 3 раза. Мать, Шри Матаджи, я сам себе мастер. Again I say, I cannot use pure knowledge on you. You have to ask for it in your own freedom. Я не могу вам навязать высшее знание.
Вы должны попросить его с чувством собственной свободы. So now please take down your right hand in the lower portion of your abdomen on the left hand side. Пожалуйста, опустите ладонь правой руки в нижнюю часть, в область паха. Now here ask me 6 times. Mother, please give me pure knowledge. Say 6 times because this section has got 6 petals. Попросите, пожалуйста, 6 раз. Мать, дайте мне, пожалуйста, чистейшее знание. 6 раз, потому что в этом центре 6 лепестков. When you ask for your knowledge, the Kundalini starts rising upwards. So we have nourished the upper chakras, the centers, with our self-confidence. Когда вы просите высшее знание, чистое знание, то кундалини пробуждается, поэтому верхние центры начинают подпитываться. So now please put your right hand on the upper portion of your abdomen on the left hand side. Пожалуйста, перенесите руку в верхнюю часть брюшной полости под ребра с левой стороны. And say with full confidence, open the center. Mother, I am my own master. И скажите, пожалуйста, с уверенностью, для того, чтобы открыть этот центр: «Мать, я сам себе мастер». I've already told you that you are not this body, you are not this mind, you are not these emotions, you are not this ego or your conditionings. You are pure spirit. Я вам уже сказала, что вы не являетесь этим телом, либо умом, либо эмоциями. Вы являетесь духом. So now raise your right hand on your heart. Пожалуйста, поднимите руку на сердце. And here you have to say, with full confidence, 12 times. И повторите с полной уверенностью 12 раз. Mother, I am the spirit. Мать, я дух. So now, raise your right hand on to the corner of your neck and your shoulder. Поднимите, пожалуйста, правую руку на угол, где шея соединяется с плечом. The all-pervading power is the power of love. It's the ocean of compassion. Всепроникающая энергия является океаном любви, океаном милосердия. It is the ocean of knowledge and ocean of joy. Океаном знаний, океаном радости. It is the ocean of benedictions. Океаном хороших действий. So now, you should not feel guilty at all because whatever mistakes you have committed can be dissolved completely by the power of this ocean of
compassion and forgiveness. Не чувствуйте себя виноватыми, потому что все те ошибки, которые вы совершили, они могут быть прощены этим океаном любви, океаном прощения. So now turn your head to your right fully and say 16 times, Mother, I am not guilty at all. Теперь поверните, пожалуйста, голову направо и повторите 16 раз. Мать, я ни в чем не виноват. This is the first sentence you have. So please do not be guilty. Пожалуйста, это самый плохой центр, который у вас существует. Пожалуйста, не чувствуйте себя виноватым сейчас. I told you that whether you forgive or don't forgive, you do not do anything. Я вам хочу сказать, что прощаете вы, либо вы не прощаете, вы сами ничего не совершаете. But if you do not forgive, then you play into wrong hands and torture yourself. Но если вы не прощаете, вы как бы попадаете под влияние нехорошего, и вы сами страдаете. And those who want to torture you are happy people, while you are the one who is suffering. И те, кто хотят, чтобы вы страдали, добиваются этого. So please raise your right hand on your forehead and put it across. Поднимите, пожалуйста, правую руку на лоб. Please press it on both the sides of your forehead and put down your head. Надавите, пожалуйста, с 3 сторон и опустите голову вниз. Here you have to say, from your heart, not how many times. Mother, I forgive everyone. Здесь, пожалуйста, повторите от сердца, неважно сколько раз. Мать, я прощаю всем. In general, you have to forgive, not remember each and every person. Вы прощаете всем в общем. Нет необходимости вспоминать каждого человека в отдельности. Now, please take your hand on the back side of your head and push back your head as far back as possible on it. Пожалуйста, опустите ладонь на затылок и наклоните голову назад, как можно дальше. Now here, you have to say, for your own satisfaction, without feeling guilty, without counting your mistakes. Здесь, пожалуйста, для вашего удовлетворения повторите, без того, чтобы чувствовать себя виноватым, не считая своих ошибок. Oh, all-pervading power, if I have done any mistakes, knowingly or unknowingly, please forgive me. О, всепроникающая энергия, если я совершил какие-то ошибки, зная о них, либо не зная, пожалуйста, прости меня. Now, you have to stretch your palm fully and put the center of your palm on top of your forehead bone area. Теперь, пожалуйста, расправьте ладонь и опустите ладонь на темя головы. Now, please put down your head and press your scalp by pushing out your fingers outward. Пожалуйста, опустите голову вниз и надавите, поплотнее расправив ладонь, распрямив пальцы. Please put down your head. Опустите, пожалуйста, голову вниз. Here again, I cannot cross over your freedom.
You have to ask for self-realization. I cannot force it on you. Здесь я опять повторяю, я не могу пересечь вашу свободу, пойти против нее. Вы должны попросить. So now, you put your right hand on top of your fontanelle bone properly, push back your fingers nicely and put down your head. And now move your scalp slowly 7 times clockwise, saying, Mother, please give me my self-realization. Put down your head. Ready for it. Пожалуйста, опустите голову вниз, это очень важно. И здесь повторите 7 раз, двигая ладонь по часовой стрелке. 7 раз. Push back your fingers. Push back your... Пожалуйста, расправьте ладонь, так, чтобы пальцы, даже ладонь выгнулась. И попросите мать, дайте мне самореализацию 7 раз. Take down your hands and put them towards me. Теперь опустите, пожалуйста, ладонь вниз и направьте в сторону Шриматаджи, ладонь на колени. Now watch me without thinking. Теперь, пожалуйста, не думая, наблюдайте за Шриматаджи. Please open your eyes Откройте, пожалуйста, глаза и смотрите на Шриматаджи. and watch me without thinking. Смотрите на Шриматаджи, не думая ни о чем. Now, please put your right hand towards me. Направьте, пожалуйста, правую руку в сторону Шриматаджи. And put down your head and see if there's a cool breeze coming out of your head. Опустите голову вниз и попробуйте, или вы чувствуете поток, выходящий из темени головы. Some people will get it hot, some will get it cool. Возможно, кто-то почувствует теплый поток, кто-то почувствует прохладный поток. First the heat has to go out. Прежде всего, тепло должно выйти из организма. Now, also don't touch your head, keep it away. Some people get it very far away from the head. Put down your head properly first. Пожалуйста, во-первых, опустите голову вниз. Во-вторых, не трогайте ладонью темя головы. Держите ладонь на расстоянии 5-10 сантиметров. Now please put your left hand towards me. Теперь левую руку в сторону Шриматаджи направьте. And put down your head and see with your right hand. If there's a cool breeze coming out of your head. Наклоните голову вперед и правой рукой теперь попробуйте. Или вы чувствуете поток, выходящий из темени головы. Now, please put your right hand towards me again. Правую руку теперь направьте опять в сторону Шриматаджи. And see again, bend your head and see with your left hand if you are feeling the cool breeze. Наклоните голову вперед и опять попробуйте левой рукой. Bend your head. That's how you can see better. Наклоните, пожалуйста, голову вперед. Please don't touch your head away. И не трогайте ладонью вашей головы. Little away from the head. Держите на расстоянии ладонь, на расстоянии нескольких сантиметров. Now, please raise both your hands towards the sky and push back your head like this. Теперь, пожалуйста, руки поднимите вверх, обе руки вверх и наклоните голову назад. Now ask me a question. One of the questions
3 times. Попросите, пожалуйста, спросите 3 раза. Mother, is this the cool breeze of the Holy Ghost? Мать – это холодный поток Всевышней энергии. Mother, is this the all-pervading power? Это Всевышняя всесильная энергия. Mother, is this the Parama Chaitanya? Ask any one of these questions 3 times. Мать – это Парама Чайтанья. Один из вопросов задайте его 3 раза. Ask, put your head up and ask. Пожалуйста, ладони опустите вниз. Кто почувствовал поток, холодный поток, выходящий из темени головы и из рук, поднимите, пожалуйста, обе руки вверх. Пожалуйста, поднимите опять. Шриматаджи попросила, она хочет увидеть. May God bless you all. А Шриматаджи благословит вас всех. And bless you. Возможно, вы не простили. Or maybe you are feeling guilty. Возможно, вы чувствуете виноватыми себя. In any case, tomorrow day, please come here. I'll ask you how to protect yourself, how to know yourself, and how to know others. В любом случае, я попрошу вас прийти завтра. Я расскажу вам, как защитить себя, как понять себя, как понять других людей. Thank you very much. Я вас всех благодарю.